Мужик валяется в канаве в позе непонятной буквы и стонет. Весь, ну прямо никакой. Ой, ой. Собралась толпа. Напугались, мало ли, вдруг мужик конкретно педали откидывает. Кто-то ломанулся вызывать скорую. Когда санитары начали его грузить, вдруг мужик как всплеснет руками. Ой, цветет калина в поле у ручья. Собрал лев зверей и говорит: у меня есть для вас две новости. Одна хорошая, другая плохая. С какой начать? Все с хорошей. Лев: к нам в лес привезли вагон презервативов. Ура, какая плохая. Заяц разгружал их вилами. Женщина в аптеке: скажите, у вас есть ацетилсалицилиум? Вы хотите сказать аспирин? Да, действительно аспирин. Все время забываю это название. Женщина и мужчина летят по соседству в самолете. Женщина периодически чихает и в какой-то момент, повернувшись к мужчине, говорит: ой, извините, я, наверное, мешаю вам своим чиханием. Да ничего страшного, а что с вами? У меня очень редкая болезнь. Каждый раз, когда я чихаю, я испытываю сильнейший оргазм. Ого, а как же вы с этим боретесь? Нюхаю черный молотый перец. Муж и жена толкают свою машину к ремонтной мастерской. Муж говорит жене: тот тип, который продал нам свою машину, кое в чем был прав. А именно, в том, что эта тачка почти совсем не расходует бензина.